Здравствуйте, уважаемые читатели и зрители канала «Сады и цветы». Приглашаю вас прогуляться по моему саду по второй декаде ноября и посмотреть, что сейчас яркого в этом саду, что его украшает. Вчера ночью случился первый заморозок, небольшой, всего -1 градус, но, конечно, последствия сразу видны. Некоторые растения уже почернели, но пытаются все еще цвести. Вот, например, горцы. Горец стеблеобъемлющий September Spires с маджентовыми свечками все еще цветет. Это поздний сорт. Еще одно растение, которое цветет так поздно, это герань розанна. Она действительно цветет до самых заморозков, пока ее совсем не схватит морозом. Вот такие вот фиолетово-синие цветочки. И, конечно, продолжает цвести самая поздняя из астр, астра татарская джендай. Это компактный сорт, в отличие от видовой астры татарской, которая достигает 2 метров в высоту. Он всего 1,2 метра. И вот такая у него интересная конфигурация. Мощные цветоносы, мощная листва и очень крупные цветки фиолетового окраса с желтым центром. Листва потихонечку начинает желтеть, приобретать осеннюю окраску. Ну, таких растений у меня много с осенней окраской. Вот посмотрите, например, на хосту Джун, которая пооранжевела, и начинающую оранжеветь хаканихлою. Буквально через неделю она будет стоять просто рыжей. А в середине цветника вы видите желтую осеннюю окраску малинии тростниковый транспарент. Вот она такая сейчас ярко-желтая. А на заднем плане за красными цветочками горца дикофлоскос вы видите оранжевый злак. Это осенняя окраска веника коротковолосистого. Очень всем советую этот замечательный злак. Действительно красив в своем осеннем наряде. Как видите, я уже потихонечку начал обрезать многолетники, и первым под руку попал мискантус китайский грацилимус. Я его уже обрезал под корень и измельчил новым измельчителем. Очень хорошо режет он траву. И вот уже замульчировал часть цветника вокруг, собственно говоря, самого мискантуса. Очень интересно смотрится сейчас соплодие многих растений. Вот, например, черные шишечки эхиноцей, которые постепенно, по мере объедания птицами, превращаются в белые конусы. Ближе к зиме у меня разгорается вот такой двойной костер. Желтый цвет дает малиния тростниковая Карл Фостер, а красный молодые побеги в изгороде из дерена белого сибирика. Вот такой вот получается костерчик. Опять после дождя все в каплях. Есть капли на метелках с парабола раскидистого. Через дорожку они на лисьих хвостах Пинисету Мохаммель. Очень красиво. И все это на фоне желтой амсонии иволистной. Здесь снова на первый план выходят соплодия. Это
прекрасная буквица лекарственная Хумело. Остается красивой до самого конца сезона. А за ней снова эхинацея. На заднем плане коричневые соплодия астильба китайская пурпурланца, которая удивляет переходами тонов даже вот в таком засохшем виде. Считаю ее исключительно красивым растением и очень длительной декоративности. Все уже почти засохло, а он цветет. Начал поздно, в конце августа или даже в сентябре, шалфей гибридный Амистад. Примечательно он вот такими очень темными фиолетово-синими соцветиями. Крупными. Я почему-то думал, что справа от Малини Транспарент сидит Пенисетум Хамель, который долго не цвел. Но оказалось, что Хамель сидит немножко подальше и прекрасно себе цветет. Вот он, еще один экземпляр. А здесь сеянец Пенисетума виридисценс с черными соцветиями, очень пушистыми, крупными, который, собственно говоря, и не цвел, потому что был сеянец, и ему нужно было несколько лет, чтобы зацвести. И вот в этом году он первый раз зацвел. Я в шоке. Сам посеялся, сам зацвел. Молодец. И еще одно растение, которое сейчас цветет. Зацвела в июле гаура или инотера лингеймера с белыми цветками. Она единственная у меня зимует, с розовыми. Несколько раз сажал, не зимует. И по мере понижения температуры ее такие вот цветоносы в виде проволоки, наверное, можно сказать, они очень тонкие и длинные, начинают приобретать красный оттенок. Пора уже на самом деле обрезать растения, потому что начинают цвести морозники, а под всем этим безобразием их совсем не видно. Надеюсь, что в декабре у меня будет достаточно выходных, чтобы этим заняться обрезкой. А здесь вы видите соцветия, точнее соплодия паутинки клематиса борщевика листного Кот-де-Азур, Лазурный берег. Вот так он выглядит в соплодиях. Мой осенний уголок — это покрасневшие баданы, светофорная спирия японская крупнолистная, желтый, зеленый, красный, замечательная багряная цертостигма свинчатковая и просто невообразимых расцветок дармера. Здесь и багровый, и желтый, и зеленый, и красный, и оранжевый. Листья керенгешома уже потихонечку облетают, но ее красивые соплодия остаются пока декоративными. Здесь и цвет интересный, и форма. Красивое растение. Хризантема селекции Карла Фостера Розен Маргарита в этом году чувствует себя не очень хорошо. Прилегла вот на котовник Phasma Six Hills Giant. Тем не менее, это все равно одно из украшений осени. Хочу вам показать осеннюю окраску флокса шеловидного. Каждый год я удивляюсь, насколько пронзительно желтым он становится. Вот такой желтый коврик. А в целом сад сейчас выглядит так. Спасибо за внимание.